снег такой рассыпчатый. Итак, мы начали сегодня наше путешествие с Александром в хорошей компании. Впрочем, как и всегда. Даже Дюша метелки. Здесь И вот даже у нас Дюша метелки. все подзаросло. Ой, какой прекрасный сегодня у нас дрифт это называется, да? Ну еще как бы лед ниже стоит. Вот здесь вот всегда журчат ручьи. Ну ее нужно просто медленно проезжать и все. Главное, что под ней твердо. Да, но то, что то есть там, конечно, рядом, то есть в этих самых. Глянь, ну мы практически верхом до верха мы идем, да, Сань? С Божьей помощью. Мои бревнышки лежат, которые я подкладываю. Я что-то вспомнил, да? Попытка номер 2. Наши наводочки, наши стыковочки. Стыковка должна быть, она не может не быть. Правда, Александр? Все, и пошел у нас бросок. Да. Сейчас, подожди, Александр. Вот, и теперь трос начинает сматываться. Таким образом, видите, дорогие друзья? Как плыть? Нет, из передка. Ты что ж ты делаешь-то? Я вроде как думал, тут нормально. А на тот раз и ненормально. Ой, какой чудный лес!
с другой стороны, если бы у нас был бы 150... Не, ну вот это, конечно, бурление